В регби с 2010 года. В принципе, я один из основателей с парнями, как мы собрались. Я, Илья Зелинский, Сергей Танцарев, Александр Кост. Ну, еще как бы немало ребят. Ну, я перечислил те, которые как бы сейчас еще остались и до сих пор играют, помогают. Получается, нам уже в феврале будет 6 лет. Клуб, ну как бы нам, mm -hmm. как федерации. мы с 2010 года федерацию зарегистрированы. Mm -hmm. И клубу как такому mm -hmm. Сейчас идет регистрация клуба, будет президент клуба у нас, ну как будет клуб, как отдельная структура. Mm -hmm. как бы мы развиваемся, шагаем. Только вот есть такие преграды, как инфраструктура, так называемая. Как бы. Это хорошее игровое поле, потому что регби это командный контактный вид спорта, Там mm -hmm. падаем на поле, встаем, поэтому проблема с полями, ну, как бы у нас лично как у команды проблема с полем. Я так понял, что ну, как бы вообще эта ситуация у многих команд ну, это как одна из основных проблем, это хорошее поле. Ну, плюс там душ душевые все вот это mm -hmm. вот э, как сказать тренировочный процесс поэтому вот, вот сейчас такая ситуация мы как бы в таких условиях которые есть уже неплохо показываем ну, результат mm -hmm.